Ще недавно про продаж конфіскованих заставних квартир на ринку нерухомості говорили як про рідкісне явище. Сьогодні ж, зайшовши на сайт будь-якого великого банку, що видавав іпотечні кредити, можна знайти цілі розділи про реалізацію заставного майна. Іноді заставне майно при продажі виказує низька в порівнянні з ринковою ціна. Для покупця такої нерухомості є певні ризики. На ринку недвіжимості на даний момент приблизно... 30-40% квартир, которые выставлены на продажу, они являются залоговыми. И цены на эти квартиры зачастую бывают ниже, чем среднерыночная цена. И здесь покупателям нужно быть особо внимательными, и обращать внимание, на основании каких правоустанавливающих документов продаются эти квартиры. Наиболее часто встречающиеся варианты – это когда продают сами продавцы квартиры, которые имеют кредит в банке, когда продают по доверенности от этих собственников квартиры, сотрудники банка, или когда банк реализует квартиру, в случае, если эта квартира уже изъята у заемщика на основании решения суда. Людям нужно быть в этом случае очень внимательными ко всем этим вариантам и понимать, что при оформлении этих документов нужно учить множество составляющих, которые указаны в той или иной схеме при покупке. Звичайно, про те, чтобы совсем не купувати заставную мова не йде. Проте у своїх прагненнях купити квартиру як найдешевше, покупці іноді втрачають пильність. Як ви ще уже згадували, заставна квартира зазвичай вирізняється дещо нижчою ціною, ніж ринкова. Тож однокімнатна квартира за 17-20 тисяч доларів вже повинна насторожити покупця. Зараз склався певний рівень цін на нерухомість, а будь-яке відхилення від середніх цін може вказувати на певні проблеми з нерухомістю. Якщо говорити про цінах, які зараз сформували середньориночних. то на однокомнатные квартиры это в пределах 30-35 тысяч долларов, двухкомнатные квартиры 40-45 тысяч долларов, трехкомнатные квартиры 50-60 тысяч долларов. Это и массивы могут быть, это могут быть хрущевки близких к центру района. То есть вот такой уровень продаж и примерно такой уровень цен на данный момент и спрос на, такое, на такие покупки достаточно сейчас хороший, стабильный сделок таких становится все больше и больше, то есть народ начинает понимать, что цена соответствующая их возможностям и тому, что сложилось сейчас на рынке. Купивля будь-якой нерухомости может таить у себя определенные риски, а купивля заставной квартиры – это повышенный риск. Тож без помощи специалиста не Ну Самый лучший вариант – это обратиться к риэлторам в агентство недвижимости, которые смогут посмотреть все эти документы, проанализировать их, Проведут переговоры с сотрудниками банка, увидят на основании чего продаются эти квартиры, есть ли решение кредитных комитетов, дающие право этой продажи, сумму, за которую должна продаваться квартира, решить вопросы, связанные с выпиской и регистрацией собственников, зарегистрированные или не, не зарегистрированные, что происходит у нас с коммунальными платежами. Банку, в принципе, эти тонкости, наверное, не важны, а для покупателя это очень важно.